Рассказы у камина представляют Домовой. Часть 1. Наследство. Маша впервые увидела дом бабушки через грязное окно такси. Серое небо нависало над покосившейся избой, словно готовое обрушиться. Огород зарос бурьяном по пояс, забор перекосило, а единственное окно с улицы смотрело пустой черной глазницей. «Вот здесь», — буркнул водитель, явно не желая задерживаться. Маша расплатилась и выбралась наружу. Холодный октябрьский ветер ударил в лицо, принося с собой запах гнилой листвы и чего-то еще, сладковатого, затхлого. Такси развернулось и уехало, оставив ее одну посреди деревенской улицы, где не было ни души. Бабушка умерла 3 месяца назад. Маша не приезжала на похороны. Работа, Москва, вечная суета. Теперь дом достался ей, и нотариус настоял на личном посещении для оформления документов. 1 день, максимум 2, обещала себе Маша, открывая ржавую калитку. Дорожка к крыльцу почти исчезла под травой. С каждым шагом Маша чувствовала, как тревога ползет по спине холодными пальцами. Дом казался живым. Не в приятном смысле, а так, будто он дышал, наблюдал, ждал. Ключ провернулся в замке со скрипом. Дверь открылась сама, втягивая Машу внутрь вместе с порывом ветра. Внутри пахло плесенью, старостью и еще чем-то резким, животным. Маша нащупала выключатель. Лампочка мигнула и погасла. «Отлично», — пробормотала она, включая фонарик в телефоне. Луч света выхватил из темноты знакомые очертания. Русская печь в углу, деревянный стол, шкаф с посудой. Все покрыто пылью, паутина свисала с потолка седыми космами. Но что-то было не так. Маша не могла понять, что именно, пока не присмотрелась внимательнее. На столе стояла миска с молоком, свежим. Маша подошла ближе, молоко действительно было свежим. На поверхности не было пленки, оно едва колыхалось, словно его только что налили. Рядом лежал кусок черного хлеба. Сердце забилось быстрее. 3 месяца. Дом пустовал 3 месяца после смерти бабушки. Кто мог оставить здесь молоко? Маша попятилась к двери. Половица под ногой громко скрипнула. И в ответ что-то скрипнуло наверху, на чердаке. 1 раз, 2, 3. Будто шаги. «Алло?» Голос предательски дрожал. «Здесь кто-то есть?» Тишина. Только ветер завывал в трубе, да старый дом вздыхал и поскрипывал. Маша выдохнула и попыталась рассмеяться. Нервы, просто нервы. Она решила проверить 2-й этаж. Деревянная лестница протестующе заскрипела под ногами. Наверху была только одна комната — бабушкина спальня. Маша толкнула дверь, кровать была застелена. Аккуратно, с подвернутыми углами, так, как делала бабушка. На тумбочке стояла фотография. Молодая женщина с ребенком на руках. Бабушка и мама. За фотографией виднелась еще одна миска с молоком, наполовину опустошенная. Маша похолодела. Кто-то живет в доме. Кто-то пьет это молоко. Кто-то заботится о месте, будто бабушка все еще здесь. Она развернулась к выходу и замерла. На пыльном полу отчетливо виднелись следы. Нечеловеческие, слишком маленькие, с длинными пальцами и когтями. Они вели от кровати к шкафу в углу комнаты. Маша медленно подошла к шкафу. Старое дерево, резные узоры, 2 массивных дверца. Она потянулась к ручке, и дверца распахнулась сама. Внутри висела бабушкина одежда, пахнущая нафталином и травами. Ничего больше. Маша выдохнула с облегчением и уже собиралась закрыть шкаф, когда заметила в глубине на верхней полке свернутый холст. Она встала на цыпочки и вытащила его. Холст был старый, пожелтевший. Маша развернула его, и сердце ухнуло вниз. На холсте была нарисована изба. Эта изба. Каждая деталь совпадала.
Покосившееся крыльцо, треснувшее окно, даже та же береза у забора. Но на переднем плане стояла фигура. Маленькая, сгорбленная, с непропорционально длинными руками. Лицо существа было размыто, но глаза были нарисованы четко. Они смотрели прямо на Машу, и вдруг она поняла, что видела эти глаза раньше. В темноте чердака, когда поднималась по лестнице, краем периферийного зрения, в той части комнаты, куда не дотягивался свет фонарика, что-то упало внизу. Грохот разбитой посуды заставил Машу вскрикнуть. Она выронила холст и бросилась к лестнице. На кухне валялись осколки миски. Молоко растеклось по полу белой лужей. Но самое страшное было не это. По молоку шли следы. Те же маленькие, с когтями, ведущие прямо к русской печи. Маша знала, что должна развернуться и бежать. Немедленно. Выбежать из дома, вызвать такси, уехать и никогда не возвращаться. Но что-то удерживало ее. Воспоминания о бабушке, о том, как та всегда говорила: «Домового нужно уважать, Машенька. Он хозяин дома, а мы только гости». Маша всегда считала это сказками. Она подошла к печи, дверца была приоткрыта, из нее тянуло холодом. Странным, неправильным холодом, будто из могилы. Маша наклонилась, заглянула внутрь. Сначала она ничего не увидела, только тьму. Потом тьма шевельнулась. Что-то зашуршало в глубине, и из темноты появилась рука. Длинная, тонкая, покрытая седой шерстью. Пальцы были неестественно длинными, с черными когтями. Маша отпрыгнула. Рука замерла на краю печи, пальцы медленно шевелились, будто нюхая воздух. Затем рука втянулась обратно так быстро, что Маша засомневалась, видела ли она ее вообще. В горле пересохло. Маша попятилась к выходу, не отрывая взгляда от печи. Дверца медленно закрылась сама, со скрежетом ржавых петель. В доме стало тихо. Той особенной тишиной, когда понимаешь, что ты не один, просто другой притаился, наблюдает и ждет. Маша выбежала на крыльцо. Холодный вечерний воздух обжег легкие. Она огляделась. Деревня была пуста. В окнах соседних домов не горел свет. Куда она пойдет? До ближайшего города 20 километров по лесной дороге. Уже темнеет, а такси не приедет раньше утра. Телефон. Маша схватилась за карман и вытащила телефон. Экран показал одно деление сети и тут же погас. Разрядился. Она забыла зарядное устройство в сумке. В доме. Маша обернулась. Дом стоял молча, дверь была открыта, из темноты внутри, казалось, тянулись невидимые руки, заманивая обратно. Идти в дом было страшно. Но что-то подсказывало Маше, что уходить еще страшнее. Что-то в этом доме знало ее, помнило, и если она сбежит сейчас... Из темноты за ее спиной донесся скрежет. Маша обернулась. Калитка медленно закрывалась сама. Щеколда лязгнула, отрезая путь к отступлению. У Маши не осталось выбора. Она шагнула обратно в дом.